Ява 638. Короче, история такова. Завели, когда купили, что-то трещало. Думали, короче, рассыпной подшипник. В итоге сняли цилиндры. Вот. Сняли поршня. Палец с подшипником ходил. Люфт такой был, ну, чуть больше, как будто бы, чем полагается. В итоге купили такие вот сепараторы. Все поставили обратно. Все посадили. Все закрутили. Вот. Завели, стук не пропал. Сегодня решил разобрать. Посмотрел там видео одного человечка. Он говорил то, что нужно снять эту крышку, засунуть туда типа шило и посмотреть лабиринт. Если он шевелится, шатается, значит он. В итоге я, короче, попробовал. Все нормально. А оказалось, дело вот в чем. Не знаю, видно? Центральная опора. Вот и стучит мотор. Не знаю, как выходить из ситуации. Центральная опора сейчас дорогая. Бэушную возьмешь, может быть такая же хрень. Вот. Будем думать, как делать дальше. И если что, видео еще выложу.